Для этого надо покупать технологию западную, строить панельные и с блоками. Ну, будет высокого качества. Производительности труда, если мы уже все рыночная экономика, мы уже никуда не идем. Внимание по поезду. Поезд отправляется, все заходим. Внешне тоже спешим. 40. Слушаю экипаж ПШ-школа. Вот сюда, по-моему, ну выезжайте. Наступні станції температура зовні, часу прибуття максимальна працює. Вжиті червоний індикатор. Якщо кімната зайнята, виявить індикатор зеленого кольору. Біля туалетних кімнатей вагон просідавши вже плавний позначив автоматично. Відбувається за номерами. Здесь купили, например, тут же такую нагрузку выдерживать целый час. Что далеко. Эти затраты, очень высокие затраты подготовки поезда классического. Это целые депо огромные. Где нужно готовить эти поезда. До 160 он разгонится. Ну, средняя скорость, когда говорят 160, если бы он ходил 160 весь участок, так он бы за 3 часа доехал до Львова. Ну, я думаю, что украинцы в абсолютном большинстве своем люди вполне воспитанные и культурные. Поэтому если вы же не портят же там 100 сидений из 100. Ну, есть везде. Это, послушайте, и на Западе такие есть. И тоже они и ломают сиденья. И, ну, это же нельзя. Так что не делать? Пока советские вагоны живы, мы можем не брать амортизацию. И за счет этого как-то людям, особенно с низкими доходами, обеспечить перевозку. Но они же тоже исчерпают себя. Они уже, я уже говорил журналистам, что 95% находится, мягко говоря, на пенсии.